Ваша еда всегда самая вкусная. Без исключений. Вы переживаете, когда мы лучшие. И когда лучшие не мы. Вы нас выручаете в трудную минуту. Или просто радуете. А мы выручаем вас. Иногда вы ближе всей стране. Или какому-нибудь другому ребенку. Для вас нет чужих детей. И даже если мы теряемся, вы нас все равно находите. Хотя нас это никак не оправдывает. Мы для вас всегда дети. Вы всегда на нашей стороне. Даже когда нам кажется наоборот. Вы все всегда понимаете. Ну или очень стараетесь понять. Вы с нами говорите и до, и после. Вы храните то, что мы думали неважно. Вы вторгаетесь в нашу личную жизнь, и у нас возникают проблемы. Вы перестаете это делать, и снова проблемы. Вы всегда точно знаете, что для нас хорошо. И даже в нашей квартире вы чувствуете себя хозяйкой. Мы на вас так похожи, даже если отличаемся внешне. Случается, что вы в чем-то в семье не первые. Но только не в том, что для всех важно. Вам гораздо больнее, когда нам больно. И папа может быть рядом, но вы всегда чуть ближе. И ничего не ждете взамен. Ну, если только самую малость. Мамы просто ждут нас.